В новогоднюю ночь сотрудниками Речицкого РОВД был избит до смерти молодой белорус Дмитрий Усхопов. Он ехал к маме на Новый год. Якобы за неповиновение сотрудникам внутренних дел он был задержан, и, как признает сам Следственный комитет, к нему была применена физическая сила. На ужасающих фото мы видим как следы наручников на руках, так и следы побоев. Еще один молодой человек был избит до смерти, как Никита Кривцов и Роман Бондаренко. Он был убит не за свои политические взгляды, а просто потому, что те, кто открыли ящик Пандоры, чувствуют себя безнаказанными и неподсудными, и у них нет больше границ, ни моральных, ни правовых. А Дмитрий просто хотел встретить Новый год с мамой, а не на сутках. Убили его не какие-то иностранцы или наемники, он был избит до смерти гражданами Беларуси. На наших глазах режим создал ту систему, о которой мечтал диктатор Лукашенко с 1995 года, которую, как он сам признался, он скопировал с Германии времен Адольфа Гитлера. Наконец, он создал концлагерь «Северная Белоруссия», где рабочие заключенные работают, чтобы содержать режим. В 2021 году Республика Беларусь, одна из самых пострадавших советских республик в годы Второй мировой войны, окончательно превратилась в настоящий концентрационный лагерь. Убийством молодого человека в новогоднюю ночь режим напомнил всем белорусам о годе исторической памяти, чтобы мы не забывали о том, как выглядит настоящий фашизм. Фашизм – это убийство, пытки, избиения, сперва несогласных, а потом всех, кого захочет уничтожить любой человек, облеченный властью. Когда убили футбольного болельщика Никиту Кривцова в августе 2020-го, некоторые говорили: но он же фанат, вышел на протесты. Когда убили Романа Бондаренко в ноябре 2020 года, режим говорил: но он же вышел развешивать бело-красно-белые ленточки, сидел бы дома, ничего не случилось. Когда убили Дмитрия Усхопова, аргументов не осталось. Режим руками своих полицаев может убить любого, и никто за это не понесет ответственности. У нас есть еще шанс не до конца пройти тропой немецкого пастора Мартина Немеллера, который говорил: когда нацисты пришли за коммунистами, я молчал. Я же не коммунист. Потом они пришли за социал-демократами. Я молчал. Я же не социал-демократ. Потом они пришли за профсоюзными деятелями. Я молчал. Я же не член профсоюза. Потом они пришли за евреями. Я молчал. Я же не еврей. А потом они пришли за мной. И уже не было никого, кто бы мог протестовать. 27 лет – это много или мало? Столько лет было Дмитрию Усхопову, зверски избитому до смерти в Речицком РОВД в новогоднюю ночь. Столько лет в Беларуси существует лукашизм, самое отвратительное явление в истории Европы. Пришел новый 2022 год. Пришел, к сожалению, с новой насильственной смертью. 24-й официально известной смертью, связанной с лукашизмом. У нас нет еще одного года, у нас нет права молчать, у нас нет права бездействовать. Это уже не про политику, не только про нее.